Вот так януки собирают демонстрации. Нагнали народ, в шахт и создают видимость массовости. Ура, пацаны! Вы считаете, что в школе можно аттракцию проводить? Да? Да? Вполне. Хорошо. Ющи Да я на память! А я, <с foreign language> я эту... А не компромат, а как это? <за> Честные выборы. Привет. Привет. Ну и что это за цирк? Ну, а, цирк снимаем. Сейчас а, Мы подождем, пока ко мне подойдут морду Ганьба! Монтажные тоже. Шарфики вам даром дали, да? Да, вот обнимай их, да. Снимай, о, привет. Я за Януковича. Ура. Вот и все.

Сьогодні в Павлограді відбулась зустріч з лідером партії регіонів Віктором Януковичем. На звичайне місце прибули автобуси з представниками шахт. А ще зранку голубі вичищали гілки дерев навколо площі від помаранчевих стрічок та вішали свої блаки. Eu yeah, yeah, but... know Здравствуйте, дорогие павлоградцы! Спасибо вам за встречу, спасибо, что вы пришли в этот морозный день на встречу с нами. Наши члены партии, жители Павлограда информируют нас о ситуации, которая есть в этом городе. Что, те предприятия, которые по Влаграде раньше обеспечили жителей рабочими местами, сегодня не работают. Угольная промышленность в последнее время начала оживать, и слава Богу, что это есть, увеличить добычу угля. А это значит финансы, это значит местный бюджет и, конечно, рабочие места. Подход к решению проблем в Павлограде должен быть с двух сторон. С одной стороны нужно поднимать региональную экономику, нужно поднимать предприятия, с другой стороны государство. Представляется гриб Любовь Юстафли, директор школы номер Уважаемые, уважаемый Виктор Федорович! От лица той интеллигенции, Все, которая является вашими именами, на, на, под... на социальную защиту населения. Громадська приймальня Павлоградської районної організації партії Блок Петра Порошенка Солідарність знаходиться за адресою вулиця Соборна, 99, офіс 201. Час прийому громадян з 10 до 17 години. Свобода та неділя, вихідні. Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного Павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів. Що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі, в процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. Я в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен и положил на депозит Приватбанки і через нього получил 8 тисяч. І на деньги я здав книгу. Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.